Александр Сергеевич Пушкин, кому я дуб зеленый? Кому я дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем и ночью кот ученый ходит по цепи кругом. Идет направо, песни заводит, налево сказку говорит, там чудеса, там еши бродят. Русалка на всех сидит на неведомых дорожках. Среди невидимых зверей избушка там на куриножках стоит без окон для зверей. Там есть до видений полный, и за ней приходят воды. На брег песчаный и пустой, и 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясных. И с ними дядька их морской, и королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом через леса, через моря колдун несет богатыря. Темница-то царевна тоже там волкней верно служит. Там ступа с бабой-ягой идет сама собой. Там царь Кощей над золотом чахнет. Там русский дух, там русью пахнет. И там я был, и мед я пил. У моря видел дуб зеленый, под ним сидел. И кот ученый свои мне сказки говорил.